Все. Всем привет, дорогие друзья! Наконец-то в 2017 году новое видео про УАЗ Патриот. К сожалению, момент продажи я так откладываю и оттягиваю. Вот, поэтому УАЗик еще со мной, УАЗик еще с нами. И сегодня мы попытались проехать на то самое место, на тот самый грязный ручей, где несколько месяцев назад, еще в прошлом году, я снимал видео, если кто помнит. Конечно, казалось бы, чего сложного, да, туда доехать, но, как оказалось, нет. Снега выпало очень много, и он твердый. Мы очень так провалились нехило. Конечно же, провалились мы не до мостов, так что, надеюсь, мы сможем выехать обратно. Но провалились мы в твердый снег. А это значит, что широкие колеса здесь просто берут за щеку. Нам нужны с вами маленькие колесики, юрки, на которых мы могли бы просто быстренько проехать, никуда не провалившись, и им было бы легко толкать снег. На этих колесах, на больших, они, во-первых, очень тяжелые, а во-вторых, очень широкие. Соответственно, площадь сопротивления снега, она возрастает. Ввиду этого автомобиль просто не едет вперед по твердому снегу. Конечно, по мягкому, рыхлому снегу он легко летает, а здесь он провалился, ему тяжело. Сейчас будем сдавать задним ходом. Ну ладно, в принципе, не об этом. Я хочу вам кое-что показать, а именно рулевой карданчик. Давайте сейчас заглянем под капот. Вот и хорошо. Не это. Откуда? Вот это. Понимаешь? Вот эта штука, это называется рулевой карданчик. Вот. Он имеет шлицевое соединение. Это шлицевое соединение, это слабое звено данного механизма. И ввиду того, что это шлицевое соединение разбалтывается рано или поздно, владельцы машин УАЗ Патриот, они могут часто слышать звук в руле, стук в руле. Откуда он происходит, догадаться достаточно тяжело. Но на самом деле это виной всему вот этот именно рулевой карданчик. На машинах 2014 года и более старые машины, на них в соединении кардан-кузов, рулевой кардан и кузов, имеется шарик, который также может являться причиной стука. В машинах 2015 года этот шарик уже убран, там заменено как бы соединение на более грамотное, но сам по себе карданчик остался таким же, каким он и был. Само шлицевое соединение, как я уже сказал, является слабым звеном, и в первую очередь оно выходит из строя. К примеру, давайте рассмотрим такую ситуацию. Давайте отойдем немножко, шумит двигатель. Вы едете по неровной дороге на скорости 60-80 км в час. То есть дорога относительно для такой скорости приемлемая. Вот вы передвигаетесь по ней, и когда ваши колеса наезжают на неровность, руль начинает играть у вас в руках. И чем крепче вы держите этот руль и стараетесь удержать автомобиль на этой неровной дороге, тем более серьезные нагрузки испытывают все остальные элементы. Так как вы фиксируете руль, то колеса при прохождении неровностей начинают играть, и это все вот играние их, оно уходит конкретно в рулевое управление. Если бы руль, к примеру, вы немножко приотпускали бы, да, или вот, допустим, такая ситуация, что вы отпустили руль и едете по той же самой дороге, не сильно, слегка, то вы будете чувствовать достаточно серьезное такое вот играние руля в руках, руль у вас будет шататься между рук. Так вот, как раз таки на УАЗе нужно при проезде таких неровностей, при проезде всех кочек, особенно на большой скорости, где идет резкое играние рулем, а тем более, если у вас установлены тяжелые колеса, нужно руль немножко приотпускать. Для чего? Для того, чтобы разгрузить все шлицевые соединения, все резьбовые соединения рулевого механизма УАЗ Патриот. Тогда рулевой карданчик прослужит максимально долго,
и вы долго-долго не услышите от него никаких жалоб. В моем случае тяжелые колеса, естественно, вот эта вот мертвая хватка в руль, она сыграла свое дело, шлицевые разболтались, и, соответственно, мне пришлось его обслуживать. Но сейчас пока что стука нет, он только начинает появляться вновь уже после одного обслуживания. Деваться от этого некуда, как бы будем с этим бороться, либо покупать новый, либо еще додумывать, что сделать со старым. Вот так вот, попал я в аварию, как я уже говорил, да, в новогоднем видео, если можно так это назвать. Заехал в сугроб, одно колесо было в сугробе, другое колесо было на ровной поверхности, и меня потащило, соответственно, в сторону сугроба. Я по дурости начал жать на тормоз, соответственно, колеса вообще перестали слушаться, машина перестала ехать, просто покатилась, и меня занесло в знак. Вот так. Сейчас мы попробуем отсюда выехать. Вот. Надеюсь, что у меня все получится. Еще, знаете, у меня такая проблемка возникла. Возможно, кто-то подскажет, потому что я действительно нуждаюсь в мнении опытных специалистов. У меня началась, в автомобиле точнее, в автомобиле началась течь масла. Течет оно чуть выше нижнего гидронатяжителя цепи. Или примерно в районе масляного фильтра. Сказать, что оно течет прямо из-под масляного фильтра или из натяжителя цепи, я не могу. Вот, потому что в том районе очень все в масле сильно. И картер тоже весь абсолютно в масле. Это не тосол 100%. Это именно масло. Откуда течь, я пока не могу определить и сказать точно, потому что вообще там не видно. Это нужно действительно подлазить, как-то все снимать, защиту, все это там дело разбирать и смотреть конкретно вплоть до впускного коллектора. Придется все снимать, я думаю, потому что там вообще ничего не видно. Но течет примерно откуда-то оттуда. То есть масляный фильтр, район нижнего гидронатяжителя цепи, чуть выше него, вот откуда-то оттуда. Если кто-то сталкивался с такой проблемой, скажите, пожалуйста, как быть в таком случае. Ну все, я, значит, поехал. Если что, вон там шевролетик стоит маленький. Кстати, где он? Где он? Вон он, там вдалеке. Если что, будем просить его. Ладно, давайте. Ну что, друзья, вот мы добрались до дома. Многие там сейчас начнут писать в комментариях или просто думать про себя, что по Лошиному там он уехал назад, по собственной колее и тому подобное и так далее. Но я вам скажу, что в данном случае это был максимально, скажем так, разумный вариант. Потому что сдуваться я не хотел, достаточно холодно, и мы не рассчитывали снимать видео так долго. Хотелось, конечно же, просто показать машину в новом 2017 году, а именно во что я ее превратил. Вот. Как бы так, всем спасибо за просмотр.
Ждите новых видео, обязательно в скором времени они появятся. Я думаю, что наконец-то в зимний период я смогу выехать с остальными ребятами, со своими товарищами тоже на внедорожниках, заснять все это дело и выложить в интернет. На сегодня все. Подписывайтесь на мой канал, на интересный канал. Если вам видео понравилось, не обязательно ставить лайки. Оно вам может, в принципе, и без этого понравиться. До новых встреч. Желаю вам удачи, добра, ни гвоздя, ни жезла. Берегите свой автомобиль, свою семью и себя. Всем до новых встреч. Пока.